Всем добрейшего утра, ребят. Ну что, со стоянки выехали. Продолжаем движение в сторону Уфы. Солнышко светит уже не в левый глаз, а прям в оба глаза. Значит, погода сегодня будет замечательная. Кстати, вчера была погода просто офигенная, замечательная. И сегодня будет такая же. На небе нету ни одного облачка. Я думаю, сегодня, тоже градусов так под 17. Здрасте. Под 17, наверное, будет. Почему? Потому что солнце светит, хорошо поднимается лампочка, ярко. Ух ты, красота. Наверное, по мне видите. А нет, все-таки в левый глаз-то, блин, она долбит. Вот всю дорогу молчала, да, как только начал я с вами здравкаться, нет, как сказать-то, здороваться, сразу всем все надо сказать, продать, реклама пошла, это нормально, это все в порядке вещей, так что едем потихонечку. О, смотрите, нету ни единого облачка, ни здесь. Солнышко, здравствуй. Ни здесь нету. Ух, сегодня будет красотища. Погода, блин. Там снег с морозом. Там, блин, погода чуть ли не летняя, под 17, а то и под 20 градусов. Зеркала со стеклами помыл. И здесь, и здесь. Вперед, товарищи! Нас ждет город Уфа. Так, народ, добрались мы с вами до города Шацк. Красивый городок, нравится он мне. Как сказать-то это? Частный сектор, с такими как бы старинными домиками. Классно. Камер нет. По традиции Мордовия, умет. Кстати, Мордовия, привет, огромный. Проехали мы только что самое лучшее кафе в мире. Это со стороны Москвы, если идешь, то третье кафе с правой стороны. Какой там харчо делают. Ой, вкусняшечку делают, какая. Но я не остановился, мы едем, потому что я плотненько позавтракал. Поехали до Пензы. Там на Петухе остановимся. Надо будет, как я и говорил, посмотреть курточку себе зимнюю. Я так и не купил. Может быть, костюмчик зимний какой прикуплю. Туда, прямо. Так, город Пенза. Сам город у нас находится с правой стороны. Мы сейчас спускаемся, как бы объездная. Температура, ребят, 18,5 градусов. Здравствуйте. Давно вас не было, тоже слышно. Охренеть. Я сейчас по рынку на Петухе, здесь, в Пензе, ходил в майке в одной. Что с погодой творится, скажите мне, пожалуйста, вообще непонятно. 2 дня назад только было чуть ли не минус 10. Сейчас уже 19 градусов. Охренеть. Так, поехали. Сегодня дойти до Самары. У нас где-то остается, по-моему, где-то 350 до Самары. Или больше, 450. В этом пределе. Где-то или 400, или 350. Так, народ, встал я на стоянку. До Самары я не доехал, там пробка. Очень большая пробка.
коллега никак не проедет. Встал я на стоянке Итиль. Завтра часиков в 6 утра поедем. Я думаю, проедем без пробок, потому что там перед спуском на Самару, на Тольятти, очень большая пробка. Так, народ, ну что, всем наидобрейшего утра. Жигулевск, переезд разбитый, едут все потихонечку. Вот из-за этого вот я вчера и стал на стоянку. Потому что пробка была, вчера у ребят спросил, где-то, наверное, километров 10, а то и 12. Зачем стоять в пробке, да, сжечь топливо в холостую, когда можно встать на стоянку и утром вот сейчас проехать. Время 6:30 по Москве, Самара 7:30, плюс час. Вот. Так что едем потихонечку. Я думаю, что я правильно поступил, встав на стоянку вчера. Так что до переезда здесь вот буквально вот, где белая машина идет, грузовик, он потихонечку. Это вот и есть переезд. Все. Ну, сколько метров? 150 максимум. А сзади уже начинает собираться пробочка. Угу. Правильным курсом идем, товарищи. Ну и все, сейчас Жигулевск, спуск, плотина и на Самару. Так, 530 километров нам ехать. Прибытие в 14:30 показывает, но это по Москве. Значит, плюс 2 часа, прибытие 4:30. Надо будет позвонить человечку в Уфу и спросить у него, как лучше заехать к нему на выгрузку. Я вчера по навигатору посмотрел, у меня стоит спутник. Вот, по навигатору посмотрел, скорее всего, там идет стройка, трубы кладут, ложат, перекладывают, хрен их знает, что они делают. Скорее всего, туда мы и везем вот эти вот хрени, забыл, как они называются. Вот, скорее всего, будут делать опалубку, и в них уже будут ложить, класть, перекладывать, укладывать трубы. Скорее всего, укладывать трубы. Вот. Так что поехали потихонечку. Так, народ, ну что, добрались мы с вами до республики Башкортостан. Вот Стелла стоит, Башкортостан. И самый длинный мост в мире. Сейчас... да, вон там этот поселок, город Октябрьский, он там находится, вон он. Вот, и почему плюс, почему самый долгий мост? Потому что мы сейчас находимся в республике Татарстан, а практически вот на этом мосту уже будет плюс 2 часа. Республика Башкортостан, здрасте. Его так и зовут, кто старые дальнобойщики есть, самый длинный мост в мире. То есть за ним уже будет сейчас плюс 2 часа. Или где-то на территории этого моста плюс 2 часа, или за ним плюс 2 часа. Поэтому вот и получается, что по этому мосту едешь 2 часа. На самом деле, вот мы его проехали, вот речка. Но по времени сейчас у нас с вами подъем начнется долгий. Он не в том... Камера, ограничение 90. Спасибо. Он не в том смысле, что долгий, а он затяжной. Ну ладно, поехали, разгоняемся. Газ палас. Впереди камера на 70. На 70. Ну, это нормально. Это Башкирия, это страшного ничего нет. Здрасте, я вас тоже снимаю. Камер нет. Да. Камера, ограничение 90. Направлено в спину. Красотища-то какая.
поднимемся, я успею 583 раза выспаться. Ура! Наконец-таки мы добрались. Вот город Уфа. Сейчас я вам попробую поближе. Вот он, родимый. Так, теперь назад переключить бы это дело. Опа! Все. Так, сейчас встанем на стояночку и вечером будем заезжать. Я по навигатору посмотрел, там одни пробки, да плюс еще время. Так, без 15,4 Москвы, без 15,5, без 15,6 сейчас местного времени. И Камера. Ограничение 90. встаем, ждем часиков 11-12 вечера и валим на стройку. Да, выгружаться будем на стройке под башенным краном. Заезжаем на парковку. Здесь находится АТП Уфимская Деловушкины. Деловые линии. Так, а мы с вами будем вставать. Где-то надо сейчас у дяденьки на парковке спросить, что мы поедем где-то часиков 11-12. И где ты? Где ты? Где тут дяденька? Дяденька, вон он идет, дяденька. Так, ну что, народ, время половина 9 по Москве, половина 11 по местному времени. Поедем, переедем в сам город, в Уфу. И там уже мы с вами заночуем. Вот. Почему? Потому что завтра по пробкам не хочется болтаться. Вот, так что поехали. Надо, кстати, на мойку заехать. По дороге, если где будет мойка, заедем обязательно. Вот, то есть, как бы не хочется пробки собирать. Зачем ехать завтра, когда можно переехать сейчас, да? Ехать до места 37 километров. Замечательно. Завтра с утра уже выгрузимся и будем переезжать в Ашу. Прислали загрузку и прямым рейсом пойдем на Питер. Ура, товарищи, приехали. Мы с вами находимся на стройке. Как обычно, ничего не меняется. Вот. Знаете, что я нашел? Вон, стоматология. Я вот думаю, надо сейчас выгрузиться, машину там поставить сбоку и сходить в стоматологию, потому что у меня что-то зуб мне сегодня давал шухеру ночь целую, пока я не выпил таблеточку. Вот, боль чуть-чуть притупилась. Надо сходить, узнать, сколько стоит у них тут зуб отремонтировать. Так, ну что, сейчас арматуру они подают, он сказал. Потом будут выгружать меня. А выгружать будут, скорее всего, вот сюда вот, где вот эти красные панели стоят. Так, ну что, коллегу выгрузили. У него, он тоже привез такие же хрени, как и я, но у него, короче, в первую очередь, они им больше нужны. То есть они их сняли и сразу вон туда у них, вон туда, в работу их пустили. То есть мои, как бы, они не очень сильно им нужны. Ну ладно, ничего страшного. Он выгрузился, сейчас зашторивается, отъезжает, подъезжаю я. Мне надо было ночью, я заезжал когда, точно так же, как и он, там развернуться и заехать задом. Но я заехал первым, ну ничего страшного, выйдем задом, там развернемся и поедем на загрузку в город Аша. Так, народ, ну что, выгрузка началась. Открыл бок один и крышу. Бок — это чтобы легче им было протягивать
этот, чалки. Погружают вот таким вот краном башенным. Что ли, а? Ага. А потом что? Скажет, я всю уже работаю. Да. Вот потихонечку вытаскивают. Да, вот так надо. Öyle halla halla. Altına beşe onu koyun orada kaldır. Пошла жара. Так, ну здесь-то ладно. Сейчас вот эту пачку снимут. Здесь удобно. А вот там две пачки. Самые впереди. Вот они самые тяжелые. Они, наверное, ну как бы не соврать, но тонны по 4, это точно. Пачка, они тем более идут от борта до борта. Туда не подлезешь, и они будут вытаскивать ее целиком, эту пачку. Если вот это вот они вытаскивают по одной, то там уже не подлезешь, ничего не сделаешь. Ладно, будем смотреть. Главное, чтобы полозья не загнули вверху, где крыша ходит. Опа. А что это? Я косяк нашел? Я нашел косяк. Андрей. Сейчас покажу. Так, народ, видите? Вот это вот это буквы Г. Я не знаю, видно вам, нет? Она от стойки отошла. Она на сварке, да, держалась? Ну да. Надо на базу и варить ее. А вот с этой стороны все четко держится. Ага, понял. Косяк. Срочно варить, заваривать или же на болты сажать. Собака, какие же они тяжелые. Вы слышите? Так, ну что, все, готово дело. Выгрузились, поехали. Сейчас мы будем выезжать на проспект Салавата Юлаева. Дяденьки полицейские, если я где-то что-то нарушу, не ругайте меня сильно, пожалуйста. Нормально, да, так стою? Полк ДПС ГИБДД, Управление МВД России по городу Уфе. Так, пробочка. А почему пробочка? А потому что у нас с вами выходные, праздники, и народ сваливает с Уфы. Здесь пионеры едут.
Ну все, пацаны, теперь вы в кино попали. Через 600 метров держитесь правее. Так, река Белая. Контроль скрытыми патрулями. Ограничение 40. Вот так вот. Контроль скрытыми патрулями. Вот так вот. Так, ну ладно, я надеюсь, что мы на правильном пути и правильно едем, потому что здесь едут, по той стороне едут то же самое, так же. Что это я как-то ничего не понимаю, как, кто и где едет. Но факт в том, то, что, наверное, правильно все-таки едем. Бляха, заехал. Где, блядь, тут погрузка-то? Люди! Никто не занимал. О, Нет, никого не было. люди! Тогда я займу. О, джентльмены, а и в рации это в канале есть кто? Лично. Братан, подскажи, пожалуйста, мне на погрузку куда надо? Я тут куда-то вот еду. Печной пролет ЛПЦ-1, погрузка проката. А тебе куда надо? А я хрен ее знает, куда мне надо. Что-то она мне говорила, ЛПЦ какой-то 1 или 3. Ну ЛПЦ-1 надо было после весов налево повернуть сразу. Налево повернул после весов, потом направо. И прямо едешь, там увидишь, фуры стоят. Ну вот я направо после весов повернул. Ты имеешь в виду до Т-образного перекрестка, да, ехать? Зачем? Только с весов съехал в первых, вот ты взвешивался, и надо было налево сразу. Потом по этой дороге. Ну, я так и сделал. Я налево повернул, потом направо, и вот сейчас по прямой еду. Короче, понятно? Отличный пролет, тоже проехал, наверное, весь завод, да. Ну да, надо разворачиваться. Хрен ее знает. Ни души ни одной нету, чтобы спросить, куда ехать, зачем ехать. Ну что, народ, всем добрый вечер. Время без 20... Короче, без 24. Вот. Машина чьи-то грязные все. Я вот думаю в Казань заехать помыть боевого коня или нет. Да блин, сейчас помоешь его. Опять пойдет дождик. Я уже боюсь мыть машину. Тем более позвонил, Светлана Олеговна сказала, что... Да, позвонил домой, Олеговна сказала, что там тучки у нас какие-то надвигаются непонятные. Вот, ну вот скажите, как вот с этим жить и с этим бороться, а? Ладно, машину мыть не буду, на стоянку встану, зеркала помою. Это тоже все помою. И... в Питере тогда уже на базе машинку я помою. То есть я помою машину опять надолго, что ли? Но в принципе надо помыть, да, там пускай, как говорится, ну в принципе какая она грязная довольно-таки. Вот, ее помыть, потом по возможности расцепиться, заехать опять на мойку, помыть раму, приподнять кабину и под кабиной тоже помыть.
О, мы, наверное, так и сделаем. Сначала целиком сцепку, а потом уже тягача помоем. Здрасте. Ну что, народ, мы с вами сейчас настояли на стоянке М7. Я приболел маленечко. Ой, не обращайте внимания. Вот, так что поехали. До Питера нам осталось хрен знает сколько. Ну, где-то, наверное, 1500, может, 1600, вот так вот. Вот, едем, не торопимся. Сегодня у нас воскресенье, а выгрузка у нас с вами во вторник аж даже. Посмотрим. Может быть, заеду домой. Ночку переночую и поедем дальше. Вот. Что еще? Все-таки решил я заехать на мойку. Это будет в Лыскове. Хотел здесь на М7 заехать, но она занята. Парни из деловых линий, из деловушек, как я говорю, моются. Там, по-моему, 3 или 4 машины стоит. Ну, резона никакого нету стоять. То есть на одну машину уходит где-то, ну, по полчаса. Вот. Ничего страшного. По дороге есть еще мойки. В Лысково заедем и помоемся. Заодно и посмотрим, как там у мойка, как там моют автомобили. Можно туда заезжать или нельзя туда заезжать. Вот. Так что, парни с деловых, вам удачи. Нет, серьезно, удачи. Это без пафоса, безо всего. Да, то есть я, как бы кто-то что-то не говорил, я все равно к этой компании отношусь позитивно. Да, были у меня там моменты, то что и негативные, и позитивные моменты были, но сама компания не виновата. Виновато руководство. То, что поставило такое, будем говорить так, работу. Вот. Я говорил и буду говорить то, что надо гнать всех этих пятерочников, магнитовцев и вот всю вот эту приблуду нахрен пинками к двери поставил и, блядь, до свидания. Прям сразу. И вот, сейчас я передачу выключу. И вот, ну а так, что, компания мне сама нравится. И вот, и всем позитива. Побольше добра, удачи. И главное, не унывать. Вот, поехали. Сейчас налево. Навигатор пройдет направо. До следующего светофора развернуться и поехать в обратно. Зачем? С ума сошел. С утра. С утра прям уже с самого. Водит меня кругами. Ну ладно, хрен с ним. Главное, дорогу знаю. Светофор налево. И все, и в сторону Лысково поехали. Так, народ, ну что, приехали. Да хватит, тебе уже будет сейчас, блин, миллион раз разворачивать, поворачивать. И приехали мойка, однако. Да, я пытался тронуться с 6-й передачи. Так, пойдем спросим. Там мы никому не мешаем? Нет, мы никому не мешаем. Пойдем спросим. Нам скажут, куда вообще заезжать. Так, народ, ну что, здесь тоже засада. Вот стоят 1, 2, 3, 4, 5 автомобилей. Все стоят на мойку. И на каждый автомобиль уходит у них, у мойщиков я имел в виду, по 50 минут. Да, вы представляете, практически 5 часов стоять здесь, резона нет никакого. Поехали, значит, дальше. Где-нибудь там помоемся по дороге или же уже до базы. Да. Так, народ, ну что, Владимирская объездная. Едем потихонечку, помаленечку двигаемся до этого самого, как она обзывается, до скорости 340 километров. Прибытие 22:34. Время 17:17. О, загадывайте желание. 17:17. Сука, когда же этот участок, бляха, сделают нормально? Вот от широкой дороги и до М7, да,
Вот здесь получается сколько? Километров, наверное, 10-15. Вот такая вот дорога, вот вся убитая. Я вот до дальнобоя начал ездить, когда в 97-м году она вот такая вот была. И до сих пор такая же. Ее никто не делает, блядь. Ну правильно, а зачем ее делать? Дешевле знак поставить. 3,5 тонны. Все. Нахрен. Да, таким образом грузовики загоняют на М12. Ну, как обычно, все на все положили, да, на эти 3,5 тонны, да. А почему? А потому что должна быть альтернатива, да? Альтернатива у нас где? Вот она, вот, Владимирская объездная. Не, но есть еще одна, конечно, дорога, это через город Владимир. Вот, но в данный момент там делать не хрена, потому что сегодня воскресенье, хотя еще завтра выходной, да, коренные москвичи начинают возвращаться все с исторической родины Москву. Вот. И что-то еще хотел сказать. И забыл. Ну и хрен с ним. Так, народ, ну что, меня просили снять про удлинители на Ивеке. Ну, что я могу сказать? Состоит он из двух половинок. Это вот эта вот большая половинка и маленькая. Она прикручивается к подножке, стоит на месте, а открывается вместе с дверью вот эта половинка. Сейчас я открою, покажу. Во, видите, как получается? Вот как она на месте. Вот это открывается. Попадает сюда вода? Нет, ни капельки. Я и в проливной дождик ездил, и... Короче, ездил в дождик. Сюда не попадает ни капли воды. Ну, здесь то, что сырое, это от ботинок. И грязи здесь. Кстати, на мойку поеду, как я и говорил, на базе. И здесь все вымою, подножку. Автомобильчик тоже надо будет помыть, весь грязный, потому что в ремзону заезжать надо будет. Вот. Так что замечательно. Еще раз говорю Сергею большое спасибо, что он поставил удлинитель на двери. Теперь ботинки стоят у меня в прихожей, а не у кровати, где я сплю. Будем говорить так. Так, ну что. Тара-тарам. Да, я встал на отстой, стою. Вот, ну, сейчас поедем, может быть, дождик будет сильный. Главное не забыть, что потом, когда открою, что туда ни капли воды не попадает. Ботинки всегда сухие. О, на Фанич вам привет передавать. Да? Так, ну что, как я и говорил, чехлы надо будет купить. Заезжаю в этот... И в Витатрак заезжал я. Нет таких чехлов, которые я хочу. То есть это все под заказ. И в Пегас заезжал. Тоже нет. Я знаете, какие хочу? Черные чехлы с бежевой прострочкой. Ну, то есть с бежевой прострочкой, да. И в середине ткань была, чтобы тоже бежевая. И опять же, сюда тоже... хочу сделать, то есть этот бежевый материал убрать, хотя он и смотрится здесь замечательно и красиво, но то же самое черное, но с бежевой прострочкой. Но опять же еще неизвестно, сколько у меня этот автомобиль продержится, потому что погода меняется в компании очень-очень быстро и стремительно. Так что, ребят, нету таких ковриков и чехлов, все только на заказ. Что в Витатрак на заказ, что в Пегасе тоже на заказ. Вот. Ну, ничего страшного. Но, опять же, видите, сюда сейчас вкладываться, то есть погода в компании меняется
очень быстро и стремительно. Я вот не удивлюсь, что я могу приехать на базу сейчас, да, и мне Андрей скажет там принимать другой автомобиль. Почему? Потому что там кто-то из старых водителей получил новый автомобиль, а этот освободился, другой, как говорится, более там новей, да, автомобиль освободился, скажет принимай. Но тоже как бы, когда вот уже буду знать, что на постоянку, да, у меня там будет автомобиль, даже, допустим, ну, допустим, да, будет, например, у меня постоянный автомобиль, да, уже туда можно будет вложиться, сделать, как говорится, то, что я хочу, но посмотрим. Пока в планах у меня сюда на Ивеку сделать, повторюсь опять же, черные чехлы с бежевой прострочкой и посередине бежевая вставка. И коврики тоже самые, такие же черные, но с бежевой прострочкой. Будет смотреться, конфетка. Руль красный. Хотел я сюда красный. Здрасте, блин. И мы вас тоже очень сильно приятно слышать вас. Вот. Можно было бы купить красные. Есть красные чехлы, но не то будет. Не то. Вот именно черная и бежевая. Прострочечка. Прям вот. Видел я вообще-то чехлы черные, но с красной прострочкой. Ну не то. Нет. Вот. Ладно. Стоим, отстаиваемся. Еще осталось Симсалабим. Сколько нам? Ой, еще 15 минут. Сейчас постоим и поедем потихонечку. Доедем до... Выгрузка завтра. Да. Выгрузка завтра с утра. Так что доедем сейчас до Сутранца. Встанем на стояночку. И завтра с утра будем выдвигаться на выгрузку. Ого. Всем наидобрейшего утра. Санкт-Петербург, Софийское шоссе. Пробка. Сегодня вторник. Аварий немерено. Пробка. Сейчас я скажу, сколько до КАДа. Была 6 километров. Плюс еще по КАДу пробка. Что вообще творится? Тут сижу, народ в чате там пишет в этом, в Яндекс.Навигаторе. Сегодня что, парад какой-то, да? Парад машин, блин. Ну а что, народ возвращается с отдыха, 3 дня, да, отдыхали. Ну, теперь за 3 дня Питер отрывается прям с самого-самого утра, блин. Так же, как и Москва, наверное, сейчас. Даже как-то 3 дня в пробках не стояли. Вы что? Все, катастрофа. Приехали на выгрузку. Вот такой вот замечательная дорога. Едем аккуратно. Бляха, главное... Здравствуйте. Давно вас не было слышно. Главное, юбку не оторвать на бампере. Блин, она на Ивеках так низко расположена. Но зимой это... И там они на ура только отрываются. Так же, как и на Акторсах, на Мерседесах. То же самое. Только дай. Ну ладно, будем зимой осторожно куда-то ехать, заезжать, особенно на стоянке где-то, на загрузку, сугробы, шмубробы. И куда нам тут ехать дальше? Нам надо вот выгрузиться вот в это здание с торца заехать. Ага, ладно. Так, мы вообще-то хоть правильно едем или неправильно едем? С торца. Вижу, ворота вижу, все. Так, главное тут яму теперь не поймать никакой. Ай, бля, ты куда? Как провалились-то. Надо, кстати, сейчас посмотреть. Что-то, блядь, низко мы как клюнули. Посмотреть юбочку. Так, ну что, народ, всем большое огромное спасибо, кто посмотрел это видео. Как вы видели, мы в Уфе выгрузились.
Загрузились в Аше, приехали в Питер. Сейчас в данный момент я стою на базе. У меня загорелась АБС. Вот, так что приехал на ремонт АБСа. Вот, почему? Потому что сотрудники ДПС за это взялись очень-очень жестко. Да, нам логист сделал рассылку, у кого горит, загорелось, нахрен все на ремонт. Стоим, ждем очереди, пока загонят на ремонт.